Мне тоже жутко въебало что-то. А хуй так въебывает вообще Я сильно? не знаю ее. Блядь, а что Если, с зрачками? если, наверное, пропущу свои антидепрессанты. Потому что, ну, пиздец, что-то как-то въебало слишком. Въебало. На самом деле, кстати, я думаю, ты не права все-таки насчет слов, что это не эффект ЛСД. Мне кажется, у меня сейчас эффект ЛСД. Нет? У меня чувствуется, температура приподнялась. Я никогда не была в таком состоянии, и ощущение, как будто бы я реально под наркотиками.